Прежде всего хочу поблагодарить всю церковь за молитву. Все знают, да, у была операция, вот, и была сложная ситуация. Ну и мы, конечно, соответственно, молились, но написали в группы. Вот, но когда ситуация усложнилась, то на самом-то деле я увидел в действительности именно силу молитвы. Услышал и увидел через братьев, сестер, которые звонили, переживали. Я уверен на сто процентов, что многие молились неустанно, не так, как всегда. Вот, потому хочу поблагодарить, что, слава Богу, милость Божья над была, и он жив, здоров, слава. и потому я свидетельствую о том, что, слава Богу, что у нас, и мы, что, что мы есть друг у друга, и что мы можем сопереживать друг другу в трудных ситуациях и проблемных ситуациях. В этой ситуации, когда это произошло, знаете, написано, сказано, что все содействует ко благу верующему человеку, да, и... Для меня это тоже было во благо, ситуация была непростая, я э, на самом-то деле у меня, я молился, наверное, так э, последний раз, это когда я только уверовал, э, а нет, обманывал, это когда мы на ночных были. Ну, это лет пять назад, тут вот, все уже знают, да? Лет пять назад были ночные молитвы на И вот да. Ну, я молился и час, и два, и три. На данный момент у меня нету таких молитв. Они быстрые, скоростичные. Вот. Но вот именно таких глубоких не было. И знаете, ситуация, которая произошла, она натолкнула на размышления меня. И слава Богу за нашего Бога, который показывает вещи, которые нам нужно изменить, и которых мы знаем давно уже. Потому что Слово говорит об этом. Но мы не часто сосредотачиваем внимание на этих вещах. И перед тем, как Даниил должен был ехать на операцию до утра, получилась такая ситуация, что я вспылил вот, слово за слово, и мы поругались с Даниилом. Мы поругались, произошел конфликт в этой ситуации, он поехал э, с нездоровым настроением на операцию. Я мучился, потому что э, в, внутри говорит, э, позвони, ну, попроси прощения, даже если ты прав. А, и что-то не дает. В это время, это мне потом Катя говорит, в это время, когда я ехал на такси, она говорит, позвони папе, попроси, так мама, отстань. Ну и мы не приносили Про Операция произошла, все хорошо, вроде его привезли, звонит моя мама, а, говорит, молились, и вот так вот мне в тусих дух говорит, что що, что-то е, с кровью связано, что що единственный негаразд, что-то с кровью, что-то вот кровь показывает и все. Ну, Катя, соответственно, думает, ну... Так бывает у глубоко верующих людей. Вот, особенно знаю мою маму, в дусе там, кровь. Да вот он лежит, все хорошо, прошла операция, все отлично, вроде казалось бы, да. Ну и все, не сосредоточили внимание на этом. Но проходит буквально какое-то время, там, он харкает кровью, харкает кровью, харкает кровью, кровь идет, потом он открывает глаза, когда пришел сюда. Он Говорит, Катя, что какая-то струйка течет, э, чувствую, говорит, кровь, какая-то струйка течет вовнутрь, в желудок. Он говорит, не понимаю, Ну, Катя думает, он может, жалости просит. Вот, я тебя жалею, сынок, говорит. Это, ну, не придало значения. Но когда это проходит? Час, два, три. До семи часов это где-то было. В семь часов его забрали повторно на операцию. Восемь. Восемь. Э, я это, в 11.30 его привезли. То есть получается так. И вот Катя мне говорит, когда уже она понимает, осознает, она говорит, позвони, она звонит мне, я звоню Даниилу, прошу у него прощения, он просит у меня прощения, мы примиряемся. Вот, его забирают врачи на повторную операцию, выкачали у него полтора литра крови с желудка, потому что вот эта столько накапала туда. Ну, тепла кровь рубцы которые были он много раз ангиной болел из-за этого кровотечения оно не останавливалось и надо было зашивать эти рубцы вот чтобы не было кровотечения ну и сильную дозу далее обезболивающая сильную дозу снотворного чтобы он спал и не ел не шевелился чтобы оно эти раны зажили да? вот, но в этом всем процессе э, Господь показал мне, вот, что произошло. И произошло то, что мы, ну, в принципе, это, знаете, э, в Слове Божьем там ну, написано, что э, ну, я прочитаю Ефесянам. 4, 4 4, Четыре двадцать пять, Я прочитаю с двадцать восьмого. 31 тут «Всякое раздражение и ярость, и гнев, и крик, и злоречие, со всякой злобой, да будут удалены от вас». Знаете, тут интересно написано «ярость, гнев и крик». И мне Господь просто показывает ситуацию, которая, в принципе, это ну, очень частое слово Божье много говорит об этом, да? И очень часто у меня, мне легче победить вот эти видимые вещи, которые в моей жизни, да, там, ну, я спокойно прохожу мимо алкоголя, вот, я спокойно смотрю на какие-то вещи, которые когда-то для меня были, я зависимый от них, но сейчас мне легко их победить. Да, где-то, может быть, спотыкаюсь, но быстро встаю, но, Мысль какая-то проходит, но она мимо, мимо быстро пролетает. Но вот э, ситуация, которая у меня произошла и которую я наблюдаю, и Господь показал это, что какая проблема в действительности есть в этом. Потому что мы живем в этом мире и видим эти события, которые происходят. Особенно сейчас война происходит, особенно эти законы, которые делают. И у нас происходит внутри негодование. И мы очень часто, Слово Божие говорит, э, гневаемся, э, мы очень часто кричим, на, потому что это реакция. Гнев – это эмоциональная реакция, это эмоция, которая выплескивается в реакции на ближнего или на человека, которого я не вижу. О, и э, в Матвеях написано, что... Э, Матвей, Матвея, да? Интересная тоже мысль. Матвея 5, 22. Написано, я говорю вам, что всякий гневающий на брата своего напрасно подлежит суду, Всякий гневающий напрасно подлежит суду. В другом месте написано, что гневаясь, не согрешайте. То есть, я как понимаю, что слово уже говорит о гневе. Гневе. Есть Божий гнев и есть человеческий гнев. Божий гнев, он говорит, оставьте мне, говорит. И мы гневаемся в действительности, когда мы видим беззаконие какое-то, у нас происходит реакция, мы внутри недовольство проявляем, у нас происходит какая-то неприязнь к этой ситуации, потому что у нас окружает зло, у нас окружают вещи, которые мы реагируем на них. Да? Но когда гнев перерастает в злость, и там дальше и в ярость, то это уже, соответственно, говорится о грехе. То есть наш гнев имеет состояние греха. И, и в действительности, как часто мы можем свои эмоции контролировать? Очень часто я, например, заметил по себе и в этой ситуации, которая произошла, Бог показал, что я не справляюсь с эмоциями я не умею контролировать свои эмоции и когда он показал господь мне местописание я прочитал столько местописаний коринфянах написано о гневе в этом в галатах оставьте все там где написано то да, есть оставьте все всякие там вся, все это там блуд, и блудни, чистоту ярость гнев раздражение то есть ну вот эти все, а раздражаемся мы по поводу и без повода. Очень часто мы раздражаемся. И что самое печальное, я вижу в этом и проблему, что этот гнев, это раздражение, оно поселяется и укореняется, может укорениться и поселиться в нашем сердце. И это не дает, и это не дает нашему духу, духу расти и, и не дает нам возможности и слышать Бога и глубоко осознавать Его. Вот именно вот эта ситуация, когда мы гневаемся, и этот гнев перерастает в эмоциональный, то есть в грех. Потому что, как по сути своей, грех, эта эмоция, она не имеет, она, она, это не грех. Но грех то, что мы делаем с этой эмоцией. Что, как мы построим, куда мы ее направляем, как как мы ее, как мы ей управляем, куда мы ее направляем этот гнев, потому что от этого гнева э, и от этой, от этой от этого всплеска страдает не только я страдаю, но и тот, на котором, кому направлен этот гнев, и очень часто э, обиды какие-то комплексы, они происходят именно из-за этого. Когда в семье или там на работе, или друг с другом мы, э, гневаясь, раздражаемся, э, гнев вообще корень гнева, раздражения это наша гордыня, это наше какое-то превозношение. Мы очень часто ведем себя так, ну, по крайней мере, я наблюдаю за собой, когда с оппонентом с каким-то или с братом разговариваю, имею общение, и мое мнение не воспринимается или не слышится, то я начинаю возбуждаться, вот я начинаю негодовать, моя внутренность начинает будоражить меня, и я, соответственно, выплескиваю это в эмоциональной форме. То есть я начинаю повышать тон, я начинаю возмущаться. Вот. И это во все делает наше сердце грубое для того, чтобы наш дух возрастал. И так интересно, гневаясь, гневаясь, не согрешайте. То есть это, мы должны свой гнев э, научиться контролировать контролировать и не давать эмоциям э, ну, одолевать, преодолевать нас. Но вот момент, как это можно сделать и э, что с этим делать, когда есть, э, потому что мы же видим ситуации в нашей жизни. Я наблюдаю за собой, например, я вижу, что она есть, и как с этим бороться? Вот. Как бороться с нашим гневом? Как бороться с нашими эмоциями? Э, с этим всплеском эмоций? Прежде всего, вот, меня мысль посетила, это прежде всего, это тогда, когда я осознаю. Это самое главное. Когда я осознаю, что я, гневаясь, согрешаю и делаю неприятно и сделаю неприятно близкому и соответственно разрушу свою внутренность. Это первое, что это осознание. Осознание того, что я э, таков. И когда я уже, соответственно, осознаю... Происходит второй момент, это покаяние, и я каюсь. Я говорю, Господи, прости меня за то, что я это сделал. И Слово Божие говорит, что Он верен и праведен, прощает нам грехи наши. Когда мы искренне перед Ним каемся, и когда мы искренне перед Ним говорим о том, что у меня есть эта проблема. Я гневаюсь, я имею раздражение, я раздражительный. И факторы раздражительности, они вокруг нас, ну просто их много. Просто очень много до какой степени нужно нам, нам научиться совладать собою, чтобы этот гнев не превращался в этот грех, который поселится в нашем сердце. Хотел еще зачитать мысль одного мужа Божьего, который сказал интересную мысль Билли Грэм. по поводу гнева <связь> гнев это нормально так день сейчас не оправдывайте свой гнев и не позволяйте ему уничтожать вас и окружающих вас людей как это произойдет если его не контролировать. Бегарем ответил, вместо этого обратитесь к Иисусу Христу и спросите его, спросите его простить вас, затем спросите Его помочь вам, научиться реагировать на жизненные неурядицы с терпением, а не с гневом. Если гнев не позволяете Ему уничтожать вас и окружающих вас людей. И это, как это может произойти, если его мы не научимся контролировать, этот гнев? И, конечно же, то, что я сказал, это первое, это тогда, когда мы осознаем, что этот гнев, эта эмоция, она проявила, она сделала, произвела негативность ближнему человеку. Или даже я, ее, я этого человека не видел, но фразу в сердце я уже это произвел, да. Очень часто мы на правительство, например, я на законы какие-либо, которые происходят. У меня эмоция происходит, я э, не видя, не знаю, но это происходит. И когда я осознаю, что это разрушает меня, э, я признаюсь перед Богом, соответственно, прошу Его милости, чтобы Он помогал мне э, совладать этой, потому что совладать и держать быть, совладать с собою это так, которому мы должны учиться в нашей жизни. И, э, и когда второй, второй момент, это наша молитва, ну и соответственно все остальные э, вещи, которые мы, как я говорю, таблетка, таблетки от э, всего, это посещение церкви, глубокое чтение Слова Божьего, это будет производить нам желание для того, чтобы научиться совладать собой. Он хотел бы помолиться за то, чтобы мы гневаясь не согрешали, и чтобы мы научились сдерживать наши эмоции, научиться сдерживать наши амбиции, чтобы не причинять друг другу раны, Потому что мы с Катей когда рассматривали эту ситуацию с детьми э, определенную, то мы вспомнили наше детство глубокое, да, наших родителей, э, наше общение, откуда, почему происходит у нас, например, эта раздражительность или э, какие-то... Нам ну, тяжело, мне, например, тяжело какие-то слова сказать. Я могу поступками показать свою любовь, но не словами, знаете, ну, не получается. И это все тянется с детства. Потому хотелось бы, чтобы вот эти мы не наносили друг другу раны, чтобы мы в действительности учились слушать друг друга, понимать друг друга, не делать больно друг друга своими эмоциями и амбициями. Ну и, конечно, соответственно, совладать со своим со своим гневом, потому что гнев перерастает в злобу, в ненависть и в ярость. А это уже в действительности э -э -э, большущий грех, который тяжело уже, когда ярость уже происходит. Это, ярость это тогда, когда ты хочешь сделать человеку еще и физическую боль. И у тебя происходит ненависть, ты начинаешь думать о каких-то вещах, которые, как ему сделать еще хуже или больнее. И мы очень часто, чтобы нас мы не допускали до этого, то мы должны останавливать на первых этапах. Есть гнев Божий, есть гнев человеческий. И вот этот гнев человеческий, дабы нас не разрушал, мы должны его контролировать. Мы учиться должны свои эмоции сдерживать. Аминь.